дернул черт за ногу. Я ж рыбак. Думал, тут клюет. Бревно! Парень, ты это... Будь осторожен! Это вода под... Там не только рыбы живут! Ну, скоро увидишь, кто там живет! Если кричу бревно, хватайся за поручи! Вот этот тоннель ведет к площади революции и красной линии. Сегодня, когда рыбачил, оттуда какая-то лодка прошла. Серьезные люди, не беженцы. Теперь не шуми шибко. Они этого не любят. А это их мир. Ишь, разлеглись, падлы. Тихо, мы вас не трогаем. Хрен их знает, из чего они мутировали. Мы их креветками в шутку кличем. На вид они, конечно, жут, но мясо просто ум отбьет. Особенно под пиво. Часто такое случается. Вот же угораздило.